У реки Смолин насмотрелся на разных людей и научился с первого взгляда определять, кто и зачем сюда приехал. За Комариным островом на Зеленом мысу живут супруги Моховы, рабочие одного из заводов. Они облюбовали это место вскоре после войны, когда туризм еще только развивался, и каждый отпуск проводят здесь, предпочитая жизнь на реке любому другому отдыху. У них выросли дети и тоже полюбили реку. Теперь там целый палаточный городок. Мужчины рыбачат, женщины собирают ягоды, грибы. Возле палаток чисто, опрятно. Лес, примыкающий к реке, освобожден от завалов. А на противоположном берегу, густо заросшем смородиной, постоянно останавливаются братья Шулятьевы – Николай, Василий, Аркадий и Петр. Они живут в разных городах, но редкое лето не съезжаются сюда, прихватив с собой жен, детей и внуков. Все они страстные рыболовы, любую снасть изготовят искусно, но не допускают никакого хищничества. С Моховыми их связывает давнишняя дружба, и если одно семейство уже обосновалось, а второе только прибыло, занято хлопотами, то обязательно из своего улова привезут им рыбы на уху. Это друзья реки. С ними приятно встретиться, послушать у вечернего костерка их нескончаемые рассказы. Много на реке бывает случайных людей, приезжающих без надлежащего туристского снаряжения. Они селятся где попало и живут обычно не дольше 2-3 дней. Такие могут повредить дерево, оставить после себя кучу мусора. Но если с ними побеседовать, вразумить, то стараются все исправить. Редко кто огрызнется. Браконьеры, как правило, выбирают место поглуше. В заводях, старицах. Среди них попадаются очень неприятные и даже опасные, вроде тех, которых сегодня увидел Смолин. Эти, за неимением сети или бредня, могут и отравленную подкормку бросить, чтобы «только подбирай», когда всплывет кверху брюхом. Попадись им в руки граната, они ее швырнут, не задумываясь. Есть среди них и такие, которые любят козырнуть своей должностью, знакомствами. В каждой организации у них есть свой Иван Петрович, Георгий Наумович, с которыми они на коротке. Браконьерами, разумеется, себя не считают. Наоборот, всецело за охрану природы и неукоснительное выполнение всех законов. Просто уж им-то немножко можно попользоваться. С работниками рыбнадзора стараются ладить. Зазывают на ушицу с водочкой, а из той ушицы подчас выглядывает и остроносенькая, которая случайно подцепилась на крючок. Не выбрасывать же ее. И поневоле тому, кто клюнул на такое угощение, приходится помалкивать, делать вид, что безобразия, творимые на глазах, тебя не касаются. На реке стали пошаливать. У Моховых сняли улов с куканов. Кто-то ночью подплывал близко. Да Моховым и в голову не пришло, что вор. У Шулятьевых из лодки пропал спиннинг. Все уходили в лес за грибами, возле палаток оставалась лишь бабушка, и она видела, что берегом проходил незнакомый мужчина. Еще через день с колхозной фермы унесли бидон с молоком из вечерней дойки. Утром пришла машина, не хватает одного бидона, и следы по росе, к реке. В деревне бранили туристов. Вот ездят бездельники, обворовывают крестьян. Алексеич обошел весь берег, отыскивая пропажу. Был и у тех в заводе. Подозрение у него падало на них. Да они отпирались, мол, ничего не брали и дорогу на ферму не знаем. Заглянул он в их котелки. На дне прокисшее молоко. Где покупали? В какой-то деревне, у какой-то бабы.
точный адрес назвать не могут. Срамил он их, упрашивал, чтобы хоть пустой бидон вернули, но ничего не добился. Видать, утопили в заводе. А дымок на том берегу все вился в небо. И всякий раз, когда оттуда неслись пьяные крики или звон разбитой бутылки, Смолина передергивала. Подолгу глядел в ту сторону. Эта троица подозрительно долго возилась на перекате. Их лодка медленно передвигалась от берега к берегу. Кажется, изготовили свою снасть и хотят опробовать, решил Смолин. Прихватив с собой багорчик, которым пользовался в тех случаях, когда леска зацеплялась за корягу, он поплыл к перекату по мелководью. Его знакомцы уже закончили выметывать и возвращались. Заметили Смолина, и Корякин крикнул весело: «Здорово, соседушка! Куда так поздно?» Смолин ничего не ответил. Они были уже у мысов, отгораживающих заводь от реки, но, очевидно заинтригованные, куда же он все-таки направился ночью, развернули лодку и стали наблюдать. Опустив багор в воду, Смолин стал царапать им дно. Зацепил за что-то и потянул. Это был самолов, поставленный с таким расчетом, чтобы рыба, плывущая во сне вниз по течению, накалывалась на иглы-крючки. В таких случаях особенно беспомощной бывает стерлядь. Другая мечется, вырывается, а она как наколется, так и стоит, ждет, когда ее снимут. Привязал хребтину к уключине и стал ее выбирать. В ночи по-бешеному взревел мотор, и те трое помчались сюда, к нему, видимо, поняв, чем он тут занимается. «Что делаешь, сволочь?» – орал мордастый, тот самый, что еще при первой встрече кидался на Смолина с кулаками. «Сам сволочь», – спокойно ответил Смолин, продолжая выбирать шашковую снасть. Браконьеры подрулили близко, подняв высоко буруны, и легкая плоскодонка заколыхалась. У мотора сидел Корякин. Он пока еще молчал. Зато мордастый надрывался. Перегнувшись через борт, ухватился за бичеву, чтобы вырвать ее у Смолина. Но мокрая снасть скользнула в руке, и тотчас же один из крючков вонзился ему в ладонь. «А, мать-перемать!» Кругленький мужичок хотел помочь ему освободиться, но плоскодонку мотала на волнах, подбрасывала, бичева еще более натягивалась, и мордастый заорал: «Отрежь скорее, отрежь, кому говорю!» «Ну, хороша ваша снасть? Опробовали? Довольны?» — насмешливо спросил Смолин. «Убирайся отсюда и побыстрее!» — коротко бросил ему Корякин. Глухо, угрожающе. «Это почему?» «Мы за тобой не шпионим, как и чем ловишь рыбу, и ты за нами не следи». «Степа, да врежь ты ему! Протарань лодкой, гада, протарань!» Выл от боли мордастый, прижимая пораненную руку к груди. Лодка браконьеров, описав полукруг, остановилась метрах в 20. «Так ты уберешься по добру, по здорову?» – спрашивал Корякин. «Нет». «Ну, тогда я тебе и за старое выдам». Их лодка будто сорвалась с места и помчалась, направляемая в борт, но Смолин успел развернуть свою верткую плоскодоночку им навстречу, уперся ногами в перекладину и далеко выставил острый багор, как раз в грудь Корякину. Пролетели совсем рядом, опять развернулись, и так несколько раз, встречаемые точно нацеленным багром. «Степа, подплывай ближе, – требовал мордастый. «Мы его, гада, исхлещем!» И он достал с дна лодки весло. Медленно пошли на сближение, следя за действиями Смолина, и каждый вооружался чем мог. Поединок был бы слишком неравный. Их трое, он один. Браконьеры в тяжелой лодке, где можно встать, замахнуться, а под ним плоскодоночка ходила ходуном, и, наверное, столкнули бы они его в воду, как не защищайся.
ухлопали бы ударами по голове, ведь от них не уйдешь, как утенок ныром. Но в те минуты, когда все в нем напряглось для схватки, и он решил выбить из лодки Корякина, а там будь что будет, из-за острова с верховья, иллюминированный веселыми огнями, выплыл пассажирский пароход, и браконьеры замешкались, не решаясь напасть. Торопливо смотали снасть с крючками и поплыли прочь. «Гад, падла!» — ругался мордастый и грозил Смолину кулаком. «Мы с тобой еще встретимся! Ишь, какой хозяин тут объявился! Запомни нас, запомни!» Поутру костерок в Косинской заводе больше не дымился. Браконьеры убрались. Но Сергей Костромин, которому Смолин рассказал о ночном происшествии, предупредил его: «Ты поостерегись, я не верю, чтобы они совсем из этих мест исчезли. Я их не боюсь. Бояться не надо, а осторожность не помешает». На реке все утихло, безобразия прекратились, можно было спокойно отдыхать. Но возле палатки Смолина по ночам стало твориться что-то непонятное. Черныш вскакивал, дыбил шерсть на загривке и все порывался в темноту. Смолин, разбуженный его лаем и рычанием, вылезал из палатки, силясь понять, что бы это могло быть. И однажды поблизости на песках обнаружил человеческие следы. Подходили трое, потоптались и ушли, остановленные собакой. Неужели Корякин с дружками? Так повторялось несколько ночей подряд. Потом все прекратилось. Черныш больше не бесновался. Видимо, браконьеры поняли, что не подойти незамеченными, и отказались от своего намерения выместить злобу. Но как-то в полдень, когда Черныша не было возле палатки, отлучился в деревню. С горы, запыхавшись, прибежал Витя и прокричал, что Черныша изувечили проходившие по деревне мужики. Смолин кинулся наверх по тропе. Черныш лежал под окошками у Федосьи Даниловны. Она видела, как все произошло, и теперь рассказывала собравшимся соседкам. Вышли из леса, идут по деревне, тихо так, ничего не трогают, а Черныш на них, уж он на них, чуть пятки не отрывает. Что такое? Прежде зря на чужих не кидался, пустобрехом собаку не назовешь. А тут прямо разорвать на части готов. Ушли они вон туда, за авин. Потом один лысенький выглянул и стал подразнивать Черныша. Сам все пятится, пятится. И Черныш не понял его умысла. Как очутился возле авина, так те, которые прятались за углом, выскочили и ну камнями швырять. Лапы перебили. Кувыркнулся Черныш, пополз. Тут они с палками налетели, стали бить. Если бы я не подоспела, не заорала, так и насмерть бы. Их было трое, Федосья Даниловна? Спросил Смолин, наклоняясь к Чернышу. Трое, Митя, трое. На ягодников и грибников не похожи, без лукошек. Ну и паразиты, ахали бабы. Чем же он им так досадил? У Черныша была разбита голова. Кровь загустела в шерсти. Перебитые задние лапы по тюленьи раскинуты в разброс. Весь он трясся мелкой дрожью. Когда увидел Смолина, потянулся к нему. «Лежи, Черныш, лежи, нельзя вставать. Больно тебе, старина, очень больно». Выстриг шерсть на голове и обработал раны йодом. Туго-натуго перебинтовал задние лапы. Витя притащил старую корзину, постелил в нее сено, тряпок, бережно уложили Черныша. От еды он отказался, только полакал немного. «Федосья Даниловна, я оставлю его у вас», — попросил Смолин. «Не могу я сегодня взять его с собой. Потом заберу, а сейчас никак нельзя». «Пущай побудет, жалко мне, что ли, место для него. Заноси во двор,
там надежнее. Я за ним буду ухаживать, я, вызвался Витя, и напою, и накормлю. Дядя, а кто это его? За что? Не знаю, Витя, не знаю, ответил Смолин, прекрасно понимая, что Черныш выведен из строя неспроста. Теперь он не залает на песчаной косе, не предупредит о приближающейся опасности, и они к нему придут, непременно придут, возможно, этой же ночью.